Друзья, после падения анкера от корабля корабль просто остановится от 3 до 4 минут. Но вы когда-нибудь подумали, как такой тяжелый и длинный анкер-чейн возвращается на корабль? Он просто оставляется на море? На самом деле, перед каждым кораблем находится тяжелая машина, которую называют windlass. Это гидравлическая машина, которая тихо-тихо поднимает анкер-чейн. В этом процессе самое важное — контроль скорости. Если скорость ускорится, то чейн может запутаться, или целая гидравлическая система может потеряться. И как только целая анкер-чейн поднимается, она закреплена в анкер-па, чтобы она не двигалась и все было в порядке.